друзья, дорогие соотечественники, от себя лично и от всего коллектива Русского драматического театра хочу поздравить вас с нашей великой победой, с праздником, который со слезами на глазах, благодаря которому мы все сейчас живем под мирным небом, со светлым будущим. Хочется, чтобы никогда это не повторялось, чтобы мы жили под мирным небом. За что, конечно, огромное спасибо нашим предкам, нашим дедам, отцам, бабушкам, мамам, прадедам, всем тем, кто отдал свою жизнь, защищая нашу свободу, нашу жизнь. Если бы фашизм прошел по всей земле, и если бы в то время Красная Армия, Советский Союз не остановил это все, и мы должны помнить. Эти слова никто не забыт, ничто не забыто, они должны быть праздными словами. Это должно быть у нас в сердцах, в нашей памяти. Мы должны быть благодарны тем, кто защищал нашу свободу, кто не допустил, чтобы мы стали рабами или вообще не стали бы, не появились бы на этой земле. Низкий поклон всем тем, кто завоевал эту великую победу. И вечная память всем тем, кому мы и наши дети, и наши внуки должны быть благодарны. С праздником Великой Победы, мирного неба над головой, здоровья всем, счастья и процветания. С праздником! От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завещанный одним, мы в груди храним. Погляди на моих бойцов, целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю. Хоть мне 25, трудный путь им пришлось пройти. Это те, кто в штыки поднимался как один, те, кто брал Берлин. Нет в России семьи такой, где б не памятен был свой герой. И глаза молодых солдат с фотографий увядших глядят. Этот взгляд словно высший суд для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя ни солгать, ни обмануть, ни с пути свернуть.